продолжает. 5 минут назад кушал бренду, хоть тресни. Пришел мой санту брат и стали кушать вместе. 5 минут назад кушал грибы и плесень. 5 минут назад накрыло не по-детски. Всего 5 минут спустя достали экскалибур из плитки. Видно избранный тутяги, папа там вообще из жизни. 5 минут уж как изяк, капустняк, вики, тузняк. Я дал коробе пить коньяк. Стоп! Стоп, этот момент. И пускай время застынет, как застывает бетон. Брынза воняет, выбрасывать жалко. Жизнь заставляет крутиться, как будто бетонная мешалка. Я ничего не придумал, а боевик это правда. Смесь Брынзована и Халка во мне. Родился готовым к войне. Слышишь, что меня зовут, тебя на батл Эминем. Ровно 5 минут назад. 5 минут назад ворвем лимба дистан. Ровно 5 минут назад. Ровно 5 минут назад. Но и ворвем. Ровно 5 минут. 5 минут назад не скопал голоса. Ровно 5 минут назад. Ровно 5 минут назад не скопал. Ровно 5 минут назад. Гиппопотам ровно 5 минут назад затоптал огромный сад, где я готовил капустняки. Где-то 5 минут назад я взял топор и автомат, и через 5 минут он был уже расстрелянный кастрат. 5 минут назад я был один, сейчас настроя санду чику и прорабла Италия ластройка. Ровно 5 минут назад ставил на 4 слоя эту плитку ламинат, назвать их полукарбонат. Ровно 5 минут назад расскажу сейчас историю, что будет на расхват, она за ходит на раз-два. Слушай, ты меня сюда. О том, какой я был батлак. Это история. О том, какой я был батлак. 5 минут назад я был еще батлак. Я был еще батлак 5 минут назад. Забил микроволновку, козей брынза до отказа. Я втопил это дерьмо, оно выглядело прекрасно. Растопил это дерьмо уже не в казу. Брынза стала жидкой и воняла, как зубная паста. Ровно 5 минут назад. Не прошло 5 минут, как я взбесился. Ведь мне жалко эту брынзу. Но Дику понял весь рассказ, собрал весь этот компромат и закинул в морозилку ровно 5 минут назад. Ровно 5 минут назад. 5 минут назад. 5 минут назад я доил корову. Через 3 минуты закопал у дома. Она сдохла на моих глазах. Ровно 5 минут назад. Ровно 5 минут назад. Она сдохла. Ровно 5 минут. С миром. 5 минут назад ворвем лимба дистан. Этот бит уже заканчивается, ты сам. Я тебе говорил, ты написать текст покороче, ты. Вообще, я тупой или что?